Кто такой Дональд Трамп на самом деле? Бизнесмен, миллиардер, президент или фигура куда более загадочная? Сегодня мы разберем историю, полную денег, власти и конспирологии. Мы начнем с тех фактов, которые обычно не попадают в учебники истории. Фактов, которые заставляют задуматься, а все ли так просто в биографии Дональда Трампа? Представьте себе, его дед Фридрих Трамп покинул Германию в конце XIX века. Он не просто эмигрировал. Он заработал стартовый капитал на золотой лихорадке в Канаде, но ходят слухи, что его состояние появилось не только благодаря гостиницам и ресторанам для старателей. В некоторых источниках можно встретить упоминание, что у семьи Трамп были связи с тайными обществами, которые контролировали денежные потоки того времени. А теперь добавим к этому другую деталь. В конце XIX века в Нью-Йорке жил и работал Никола Тесла. Его разработки в области энергии, электричества и даже идей, напоминающих машину времени, были настолько революционными, что часть архивов после его смерти исчезла. Исчезла куда? По официальной версии, в ФБР, по конспирологическим версиям, в руки влиятельных семей, близких к элите. И вот здесь у некоторых исследователей всплывает фамилия Трамп. Может ли быть так, что предки Дональда имели доступ к секретам, которые изменили бы наше понимание энергии и власти? Может ли быть так, что его появление на политической сцене в 21 веке было предсказано еще 100 лет назад? Чтобы разобраться в этом, давайте сначала посмотрим на деньги. История семьи Трамп – это история превращения небольшого капитала в целую бизнес-империю. Но если присмотреться внимательнее, каждый этап просто сопровождается странными совпадениями. Первое совпадение – дед Трампа зарабатывает именно там, где внезапно появляются золотые месторождения. Второе совпадение – отец Дональда, Фред Трамп, становится богатым во время Великой депрессии. Когда весь мир разоряется, он каким-то образом строит дома и получает выгодные контракты от правительства. Третье совпадение – сам Дональд несколько раз объявлял о банкротстве своих компаний, но каждый раз выходил из кризиса еще более богатым и влиятельным, как будто кто-то сверху подталкивал семью в нужный момент. Здесь и начинается поле для конспирологов. Есть версия, что семья Трамп не просто удачно занималась бизнесом, а имела определенные знания, недоступные остальным. Например, что дед Трампа якобы участвовал в закрытых встречах с людьми, которые владели технологиями, опередившими время. Именно в тот же период Никола Тесла разрабатывал проекты, связанные с беспроводной энергией, телепортацией и временем. Случайно ли, что архивы Теслы после его смерти в 1943 году были изъяты? И случайно ли, что один из чиновников, занимавшихся изъятием, носил фамилию Трамп? Это не шутка. В документах действительно встречается фамилия Трамп. Правда, речь идет о Джонни Трампе, физике, который работал с правительством США. Он был двоюродным братом отца Дональда. Джон Трамп получил доступ к бумагам Теслы. И вот здесь начинается настоящее безумие. Согласно конспирологическим теориям, в архивах Теслы были описания устройства, которое позволяло видеть будущее или прошлое. Некоторые утверждают, что Джон Трамп нашел способ использовать эти знания. Что это значит? А то, что семья могла знать события наперед, могла знать, где выгодно вложить деньги, как обойти кризисы, какие шаги приведут к власти. Отсюда и объяснение невероятной устойчивости Дональда Трампа. Его бизнес рушился, он поднимался снова. Его обвиняли в провалах, он превращал это в победу. Его списывали со сцены, он возвращался. Добавим к этому еще один элемент. В XIX веке писатель Ингерсол Локвуд опубликовал книги «Потрясающие приключения барона Трампа» и «Последний президент». В этих книгах герой по фамилии Трамп путешествует во времени, а вторая книга описывает президента США по фамилии Трамп, который вызывает протесты и разделение общества. Случайное совпадение? Или сценарий, написанный заранее? Теперь представьте, что все это деньги, архивы Теслы, пророчество и невероятная удача слилось в одного человека. Дональд Трамп стал фигурой, которая соединяет прошлое и будущее. Для одних он бизнесмен, для других – политик, для третьих – почти мессианская фигура, которая пришла, чтобы изменить ход истории.
Но какой ценой? И кто на самом деле стоит за его взлетом? Когда мы говорим о Трампе, первое, что приходит на ум, это небоскребы, казино, отели и огромные золотые буквы на фасадах. Но мало кто задумывается, откуда именно берутся ресурсы, чтобы снова и снова запускать новые проекты, даже после провалов. В 80-е годы Дональд Трамп стал символом американской мечты. Его книги, например, «Искусство сделки», продавались миллионными тиражами. Но если копнуть глубже, то успех Трампа – это не только умение договариваться, а еще и необычайная способность оказываться в нужном месте в нужное время. Когда рынок недвижимости в Нью-Йорке падал, Трамп каким-то образом скупал самые выгодные объекты. Когда банки должны были отнять у него имущество, они, наоборот, давали новые кредиты. Когда его компания объявляла банкротство, инвесторы все равно оставались рядом. Можно сказать, что он просто везунчик. Но многие уверены, здесь замешано больше, чем просто удача. Чтобы понять, нужно вернуться к Джону Трампу, тому самому ученому, который изучал архивы Николы Теслы. В официальной версии Джон Трамп сказал, что ничего ценного для практического применения в бумагах Теслы не было, но конспирологи считают, что это было прикрытие. Почему? Потому что Джон Трамп работал в Массачусетском технологическом институте и был консультантом правительства США. Он имел прямой доступ к закрытым разработкам. И если бы там действительно ничего не было, зачем засекречивать документы на десятилетия? Теперь представим ситуацию. В руках семьи оказываются знания о технологиях, связанных с энергией, резонансом, электромагнитными полями и даже временем. Если использовать эти знания хотя бы частично, можно предсказать экономические кризисы, колебания рынков, поведение людей. Разве это не объясняет феноменальную непотопляемость Дональда Трампа? Важно понимать, банкротство Трампа часто показывают как его слабость. Но в действительности это может быть элемент стратегии. Во-первых, каждый раз он списывал долги на компании, а не на себя лично. Во-вторых, банкротства позволяли перезагружать бизнес, привлекать новые кредиты и партнеров. В-третьих, в медиа это выглядело как борьба одного человека против системы. В результате Трамп становился не беднее, а наоборот, известнее и влиятельнее. Его фамилия превратилась в бренд, который приносил деньги сам по себе. Теперь вернемся к странным литературным совпадениям. Книги Ингерсола Локвуда, написанные более 120 лет назад, описывают персонажа по фамилии Трамп, путешествующего во времени, а также президента Трампа, вызывающего протесты в Нью-Йорке. Конечно, это может быть совпадение. Но что, если это не просто художественный вымысел? Что, если Локвуд имел доступ к тем же источникам, что и Джон Трамп? Или, еще смелее, он сам получил информацию через эксперименты с временем? Некоторые исследователи утверждают, Локвуд был связан с эзотерическими обществами конца XIX века, а значит, книги могли быть не фантазией, а зашифрованным посланием. Когда Дональд Трамп пришел в политику, многие считали это шуткой. Но очень быстро стало ясно, за ним стоит мощная поддержка. Его кампания строилась на простых, но эмоционально сильных лозунгах. Он говорил не как политик, а как бизнесмен, как человек из народа. И вот здесь тоже видна странная осведомленность. Трамп точно знал, на какие темы давить, чтобы вызвать максимальный резонанс. Иммиграция, рабочее место, национальная гордость – все это было выбрано идеально вовремя. Можно сказать, что это просто политическая стратегия. Но можно и предположить, он или его команда имели более глубокое понимание того, как работает массовая психология. Самое интересное в фигуре Трампа – это его двойственность. Одни считают его человеком системы, миллиардером, который обслуживает интересы элит. Другие видят в нем врага этих самых элит, который пришел разрушить старый порядок. И это не случайно. В конспирологической логике Трамп может быть одновременно и тем, и другим. Если у семьи действительно были знания, связанные с архивами Теслы, то у Дональда Трампа есть инструменты играть сразу на двух фронтах. Он может быть и внутри системы, и снаружи нее. Он может критиковать элиту,
но при этом сам оставаться ее частью. Главный вопрос, который остается открытым: а что дальше? Может ли Трамп вернуться во власть снова? И если да, то будет ли это частью плана, о котором мы даже не догадываемся? Конспирологи говорят, что его история еще не завершена. Что его путь – это не случайность, а сценарий, написанный задолго до его рождения, и что фамилия Трамп еще не раз прозвучит в самых неожиданных обстоятельствах. Есть версия, что деньги для Дональда Трампа никогда не были просто ресурсом. Он воспринимал их как энергию. Если у тебя есть деньги, ты можешь запускать проекты, управлять людьми, формировать общественное мнение. Но если у тебя есть знания, как работает сама система денег, ты становишься почти непобедимым. Семья Трампа десятилетиями жила на стыке бизнеса и политики. Они знали, как работают банки, медиа и недвижимость. Все это было ключом к контролю над пространством и временем в переносном смысле. Теперь вернемся к Николе Тесле. В его работах есть упоминания о резонансах, полях и возможностях перемещений во времени. Когда Джон Трамп изучал эти записи, официальная версия была «ничего полезного». Но если хотя бы часть идей можно было применить, то они могли дать преимущество, которое не под силу ни одному конкуренту. В конспирологической версии именно поэтому Дональд Трамп мог предугадывать кризисы и выходить из них почти без потерь. Машина времени – это не обязательно реальный аппарат. Это может быть набор знаний, формул и технологий, которые позволяют видеть на несколько шагов вперед. И если это правда, то Трамп – это не просто бизнесмен и политик. Это носитель информации, которая может изменить баланс сил во всем мире. Мы уже говорили о книгах Ингерсолла Локвуда. Но есть и другие совпадения. В некоторых старых газетах XIX века встречаются карикатуры, где фамилия Трамп упоминается рядом с темой богатства и власти. В архивах эзотерических обществ также встречаются символы, которые очень напоминают фирменные башни Трампа. В народных пророчествах Америки XIX века иногда встречались предсказания о человеке с золотым именем, который будет управлять страной. Можно сказать, совпадения слишком многочисленны, чтобы быть случайными. Сегодня фигура Дональда Трампа – это источник поляризации. Одни считают его спасителем, другие – угрозой для демократии. И это тоже может быть частью сценария. Разделение общества всегда работает на тех, кто контролирует энергию конфликта. Пока люди спорят, где правда, настоящие рычаги управления остаются у того, кто понимает правила игры. И здесь снова встает вопрос: а что, если Дональд Трамп не просто игрок, а человек, который сам держит в руках сценарий? Конспирологи уверены, у истории Трампа есть продолжение. Некоторые считают, что в будущем его семья будет играть ключевую роль в мировой политике. Другие утверждают, сам Трамп вернется в большую игру и станет еще более влиятельным, чем прежде. Но главный вопрос звучит так: это все результат амбиций и харизмы одного человека? Или же за ним стоит система знаний, которая перешла от Николы Теслы к Джону Трампу, а затем к Дональду? Если собрать воедино все, что мы обсудили – богатство семьи, тайны архивов Теслы, странные литературные совпадения, феноменальную непотопляемость Дональда Трампа и его политический взлет, то получается картина, которая больше похожа на сценарий фильма, чем на биографию. И здесь каждый решает сам, во что верить. Одни скажут – все это совпадение. Другие, что мы видим работу тайных знаний. Но факт остается фактом: Дональд Трамп – одна из самых загадочных фигур современности. Его путь полон противоречий, но именно это и делает его таким мощным символом. И, возможно, самое главное, фигура Трампа заставляет нас задуматься о природе власти, денег и информации. Ведь если знания действительно могут менять ход истории, то, может быть, главный ресурс будущего – это не нефть и не золото, а именно доступ к скрытым знаниям. И здесь фамилия Трамп еще не сказала своего последнего слова.